Приветствую вас, уважаемые подписчики и гости моего канала. В сегодняшнем видеоролике я расскажу вам, что такое ПВХ-плитка. Итак, что же это такое? ПВХ-плитка — это такой композитный специфический материал, который довольно-таки эластичный, не боится перепадов температур, морозостойкий, имеет нескользящее покрытие. И ключевым его преимуществом является то, что когда мы его заливаем водой, вода никуда не уходит, и ее можно оставлять на долгий период времени. Также он имеет замковое соединение, которое позволяет довольно-таки быстро осуществить его монтаж. Итак, друзья, сейчас я вам покажу, как это все монтируется в деталях. Из инструмента нам потребуется обыкновенная рулетка, карандаш, лезвие и нож для резки подложки, кияночка такая прорезиненная, уголок, который позволяет равномерно 90 градусов наносить разметку на ПВХ-плитку, и электролобзик, любой аккумуляторный либо обычный, с вот таким вот тоненьким, покажу, лезвием по металлу. То есть оно имеет так малюсенький зуб. Оно позволяет без повреждений резать данный композитный материал. Первым делом нам необходимо положить подложку. Для того, чтобы ее порезать, соответственно, мы подкладываем деревяшку, чтобы не попортить лист ЦСП. Берем как направляющую обычный уровень, либо какую-нибудь палочку можете взять. Тут микроточность не важна, не металл. Ну и дальше берем аккуратненько, ножиком отрезаем. Все, подложка готова. Выкладываем листы подложки с небольшим зазором, хотя выставите вы между ними зазор или нет, это на самом деле значения не имеет. Итак, выкладываем первую деталь, при этом предварительно выставив вот такие вот ограничители. Их можно сделать из дерева, но у меня просто пластиковые элементы есть, поэтому я поставил их. Дальше измеряем необходимую часть. Отрезав деталь, мы вставляем ее в замочек и упираем в ограничитель, так, чтобы она не ушла. Дальше оставшийся кусок, распиленная деталь предыдущая, так как у меня проект на дом присутствует, да, я его делал так, чтобы обрезков практически вообще не оставалось. В данном случае их вообще нет. Соответственно, я отрезанный вот этот кусок использую дальше. Кладу на следующий ряд. Следующий ряд готов. Соответственно, я его вставляю в паз, упираю аккуратненько. Следующий ряд готов. Преимущество данного материала в том, что его можно разбирать и опять собирать. Разбирать и опять собирать, и он не повреждается. Итак, значит, отмеряем необходимый размер. Для чего уголок нам нужен? Для того, чтобы ровно расчертить вот эту вот линию. Если у вас уголка, допустим, по какой причине нету под рукой, тогда вы можете вот замерить с вот этой стороны точку поставить и вот с этой стороны точку поставить. Дальше обычной линейкой либо палочкой соединить. Дальше берем лобзик
И аккуратненько отпиливаем, придерживая вторую деталь. Далее берем отпиленную деталь, также вставляем в замочек аккуратненько. Главное контролировать вот эти вот миллиметры, это очень важно, когда вы вставляете в замок друг друга. Ну и также заводим третий ряд. Так, все у нас в этом заходит. Затем перекладываем все вещи на уже другую имеющуюся сторону. И, соответственно, раскладываем подложку с другой стороны. Укладываем следующую подложечку. Укладываем это в разгонку, как нарисовано на картинке в инструкции. Выкладываем следующий ряд. Пятый ряд. Дойдя до вот этого момента, измеряем расстояние при помощи уголка в двух точках. Получается 15,1. Дальше берем уголок. Убираем. Проверяем, хорошо ли мы отпилили. Хорошо. Теперь вынимаем вот эту деталь, которую мы замерили. Соединяем со свежевыпиленной. Предфинальный ряд. У нас хорошо все ложится. Остается выпилить финишную деталь. Итак, друзья, финишная деталь готова. Остается ее аккуратненько установить. Оп. Так, выровнять, сделать примерно одинаковые зазоры и спокойно опустить. Все. Итак, пол готов. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк.